Здравствуй. <coughs> Рассказывай. Куда едем. Да, куда с тобой держишь? Сейчас вот прям буду. герои Украины. Герои Украины. Алексей Афанасьевич Правильно. Страна должна знать своих героев. Так ну страна знает его. Страна его знает. Да, мы его знаем. Но... Он не достаточно публичный человек, не скрывает. Ну, особо не афиширует, надо, сказать. родителей против наркотиков. Наконец-то. Да я знал, что, что рано или поздно все равно, все равно где-то они, где-то же где оно выстрелит. Но, если я не ошибаюсь, со времени последнего разговора, тот, что был при мне, уже больше года прошло. Да, больше. Точно, да. Ну, пару раз я ему за это время звонил. Нет, ну, понятно, он человек занятый. Один раз он в вот. Лондоне был. Один раз один раз разговаривал со мной достаточно долго. Но на прием, на прием не, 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 я не напросился. А сейчас конкретно я уж не знаю. Нет, ну ты напросился или он тебе предложил? Нет, так? Ну, напросился. Напросил. Кто-то мне будет предлагать. Еще нет. Человек мне не, не звонил и не говорил, Юрин, как там у тебя дела? Что ты ко мне не приезжаешь? Пока приезжаешь? нет, ты делай оговорки, пока не один человек. Ну, пока не один человек. Кстати. Значит, пока еще не обманывают Да не, не, ни одного еще человека не было, который бы мне сказал, что. Юра, как там твое же... ну, да, да, да. да? движение, родители? Же... Наше движение. Я же автоматически всех принимаю. Автоматически все, что у меня движения. Я наше движение остановить ну, Даже и таких желающих пока нет. Не, нет. Поэтому. Ну сейчас. Тема разговора понятна. Странно будет, я думаю, если я, мы кому-то приедем в гости, а я начну рассказывать про бабочки. Да? Я начал коллекционировать бабочек или спасать надо бабочек в Николаевской области. Да? Ну, можно бабочек, можно какую-то популяцию. Мышей, мышей. Мышей, полевых. Полевых, э -э -э. Ющин, то есть этих. Ющенко, что кого там пытался спасать. Летучих мыши, летучие мыши по да? Вот. Есть еще бездомные собачки, кошечки. Не, бездомные собачки это же у меня было, это там. было, было, был, был. был Но был. короткие. Вообще никакой поддержки ни у кого не было. Никакой. Вообще, я не знаю, как муза бедная. А я ее видела по телевизору, она выступала. Вообще ноль. Понимаешь, вообще на меня смотрели, ну, Юрина, крышу И рванула. на Интере, я не помню, что это было за. Юрина крышу рванула окончательно. И все так смотрели на меня. Ну, все, теперь пошло, да поехал. Кошечки Если сейчас они говорят, сколько, сколько, я говорю, ну хоть половину, ну половину ладно. Тогда вообще живу первые несколько лет ну, я, если я помню когда говорил было бы у меня 3 миллиона один бы я однозначно бы потратил исключительно на ликвидацию детского пьянства и алкоголизма 3 ну, миллиона долларов да, 3, 2, 3. хотя бы ты а у Алексея Афанасьевича сколько ему там насчитали? Миллиард? Ой, много, да. Миллиард насчитали? Кто же это ему там так считал? Я думаю, что они ошиблись. ну, они имеют в виду, уже, наверное, недвижимое. Не похожим на человека, у которого есть миллиард. Ой, а где ты видел? Вспомни Корейка, футбольного миллионера. Что <свотник -орейка> есть у него? Миллиард. Другой вопрос. У многих он есть. Может, не миллиард сколько же не согласны делиться. Вот ты бы ты говоришь, было бы у меня три миллиона. 3, 3. Один бы, ну, одну третью сразу бы отдал на ликвидацию детского пьянка. А Особенно это... если бы я увидел, что есть какой-то человек, который этим горит, который... Ой, какой красивый дом, Видишь, мы каждый раз снимаем, какие наши да. Николаевы. Да. Красивые дома, На ремонт тут идет. Если бы я увидел, что есть такой человек, который этим горит, который хочет что-то изменить, да, у него что-то не получается, да, что-то не все так гладко идет, как он бы хотел. Но он же хочет. Ну правильно, а есть желание. Желание. уже желание. Как бы... а Конечно бы у тебя было 3 миллиона, тебе бы захотелось 5. Что-то затягивает, увлекает. Нет, там я понял так, что если у тебя 3 миллиона, то нужно делать все, чтобы у тебя не пропали эти 3 миллиона. Ага, потому что а если ты это... остановишься, то у тебя тогда этих и трех не будет. Не будет, это точно. Это как вот эта игра, помнишь, на таком круте крутятся тарелки. Ага. Вроде бы -то их у тебя много крутится, но если ты не будешь их постоянно подкручивать, то они то? У тебя все упадут. И все. Тарелка, она еще имеет какую-то ценность. А если она у тебя упала и разбила? Стало питом стекло, тогда уже ну, да. Уже... Стать с деньгами, кстати. Это же за не тарелка. Да. Вот почему сейчас мы едем к Алексею Фанасьевичу. Кстати, да. и узнаем, как он там со своим миллиардом. Как ему распорядиться? Ну да. Да он без меня хорошо знает. Как ему распорядиться. Ну ладно, пока. вот сейчас святая святых. Я тебе скажу, это святая святых. Ну, замечательно, как. Это Это святая святых. Все, выключай, выключаю. Ты как в пещере, а либо бой. Тише. Чего ты говоришь, такие глупости. Святая святых. Ну меня просто вот так поставлю. Я решил это... Потому что не, не всех он сюда заводит. Я здесь был, знаешь, один раз всего был. Сколько я знаю, всех у нас еще, я здесь был один раз. В кабинете я его частенько был. А это что за комната? Это... Ну, это комната где? Ну, посмотри, святая святых. Посмотри. Mm -hmm. С Януковичем. Да. Понимаешь, ну, почти тут все супер. Понимаешь? все, все награды, все. Да. Надо себе такую комнату сделать. Тише, тише, тише. Ты смеешься, я не понимаю. У тебя как-то смех какой-то у тебя. У тебя была такая комната в гостинице Украина. Да, но у меня не было фотографий с Ну, с Януковича не было. А комната была. Ну, с Пулащевой, там, с Ну, так, садись надо приготовить разговор выключать? Ну, пока выключи а может не выключать, садись